все. Так, распределу мы не можем поставить, датчик мы тоже не можем поставить. Тут все собрано. И пока все. Итак, из названия ролика, из его начала, я думаю, вам понятно, что речь сегодня у нас пройдет про Hyundai Getz. Это третья часть из серии про видео, где мы пытаемся найти, что за стук идет из двигателя. Если вы не видели первую и вторую часть, где мы меняли гидрики и плунжер масляного насоса, то подсказка вот где-то вот здесь вот будет. К сожалению, это не тот же Getz, на котором вот мы меняли гидрики. Это к нам приехала другая машина, обратилась женщина, надо ей сделать капиталку двигателя. До этого ей уже 2 раза делали, но там какие-то непонятно кто делал. Идет жор масла, машина не тянет, как-то троит, не троит, какой-то стук из двигателя. Ну, в общем, она решила делать капиталку в 3-й раз. В этом видео не будет подробного объяснения того, как собирать двигатель и так далее. Ну, потому что изначально я не начал записывать его. Ну и уже как бы смысла нет. Нам сейчас важно понять, останется ли стук после капиталки или нет. Потому что многие люди писали в комментарии под предыдущим видео, что это стучат пальчики в поршнях. Сейчас мы уже поменяли, получается, сами поршни. То есть у нас уже полностью собран блок. Все поменено. Полностью собрана голова. Тоже уже. Этот двигатель, он капиталился. Как бы капиталился. Но капиталился вообще непонятно как. Фотографии вы сейчас увидите, что вообще происходило. Там такой нагар масляный был. Это просто ужас. Сейчас мы, естественно, все почистили. Все помыли. И остается лишь собрать. Поэтому мы сейчас загоняем машину и все собираем. Так, у нас собрана нижняя часть двигателя. То есть мы поставили поддон, все. Так, понавесили немножко. Теперь, ну, продолжаем дальше собирать. Почти сверху все поставили. Стартер на месте, кондер. Тут почистили, поменяли шланги. Надо ставить бошку. Шло у нас тут все хорошо до определенного момента. Те, кто делал этот двигатель до этого, посрывали резьбы. Стандартные болты, они вот такие вот, маленькие, на М5. Тут уже стоят большие на М6. Вот перерезали, какие-то перерезали. Вот тут вот уже стандартный стоял, но он не закручивается. В итоге
что мы решили? Мы решили сделать все грамотно, по фэншую. И просто сейчас надо снять снова бошку и перерезать все резьбы, сделать на М8, чтобы они все были под одни болты, а не было вот такой вот порнографии. Неохота, конечно, но что делать? Мы не хотим просто оставлять вот это так же непонятно что. А причем, когда откручивали, некоторые болты, они вообще даже не затянуты были от руки. Ну, походу, вот эти, которые сорваны, они их так наживили просто и все. Говноеды какие-то, по-другому тут не скажешь. Наверное, сам процесс нарезания резьбы я уж не буду показывать, как мы тут будем это все делать, мучиться. Зачем? Покажу уже потом конечный результат, что у нас получится. А сейчас мы снимаем бошку. Так, вот мы и закончили нарезать резьбы на башке. Получается, перерезали все. Я думаю, видно, что чистенькое. Прогнали те, которые прошлые мастера не доделали. Непонятно почему. Почистили тут все от стружечки. Ну, короче, ушло у нас на это порядка где-то 2, а то и, наверное, 3 часов. А вот этой работы можно было бы и просто избежать. И поставить распредвалы буквально за 10-15 минут. И все. И уже мы планировали сегодня пустить дым, но нет. Кто-то скажет, вот, тут должны быть направляющие и так далее. Но тут по-другому никак. Либо у вас болты не будут закручены и распредвал будет болтаться. Оба распредвала. Либо вот так вот аккуратненько, постепенно зажимать. Я думаю, все нормально будет. При этом прокручивая сам распредвал. Так что все. Вот у нас и наступил следующий день. Мы уже поставили бошку, прикрутили распредвалы, все болты новые, да, они чуть больше, но как бы все нормально. Все сейчас прикручено хорошо по моменту, как должно быть. Короче, пришлось помучиться, но как бы нормально сейчас стоит. Уже немножко тут я подсобрал. Термостат, там трубочки всякие туда-сюда. Ну, в итоге сейчас что? Надо собирать ГРМ. Тут генератор, там гидрач туда-сюда, его вот это вот вниз уйдет. Ну и, короче, всю навесуху надо делать. И все, я надеюсь, что сегодня мы как бы пустим на ней дым. Сверху у нас практически все собрано. Ну что, крышка уже на месте. Тут мы со всеми проводами, все, что куда идет, разобрались. Со всеми шланчиками и так далее. Вроде ничего не забыли.
Так, катушки ты отцепил, да? Да. Так, ну, аккумулятор подцеплен, пока без зажигания. Давай. Ну. А теперь с зажиганием. Страшно просто. Ну все, давай, катушки одеты. Да он шепчет вообще. Шепчет? Он шепчет, смотри. Какая тишина там. Вообще. Ёпты. Не то, что было. И звук-то пропал, Оля. И стука нету этого. Либо насос, либо пальцы. Я у одного насос же взял. Не, пальцы-то причем мы перекатывали. Помнишь, шум-то здесь был? Тры-тры-тры-тры-тры-тры-тры. Но ты Я думаешь, когда это... насос снял, звук-то пропал. Я думаю, что насос Как он четенько работает. работает вообще песня. А что, и чем горел у меня? У него вообще там, ты чё, тут вообще жопа была. У него, короче, горел чек. Масло с фильтра я литр вылил. Стучал насос масляный. А весь двигатель в антифризе где-то бежало все. Все шланги вот сейчас, кстати, будем проверять. Ты чё, тут вообще приехало, капец, я фильтр снимаю, масло. И стук такой, друр-друр-друр-друр-друр-друр-друр-друр. Ну это мы установили, что это масляный насос. Ну, потому что она говорит, у меня гидроконденсатор. Она просто сказала, у меня гидроконденсаторы стучат. Я такой слушаю. А гидрики-то и не стучат, они вон Ну, даже не даже это не прокачались. Не толком-то, успели еще но прокачаться даже. как бы красота. Блин, так может у Ваньки-то все-таки насос стучит? Побрякивает. Может быть. Ну что, я думаю, пришло время записать финалочку. Вчера мы машину собрали, завели уже, как вы видели, и все, она все хорошо работает. В итоге я уже сегодня пришел, ее выгнал, вот она все стоит. Нет такого стука. Есть небольшой стук, вот где-то в гидриках слышно, что цик-цик-цик-цик такое. А может это и не гидрики. Может это, кстати, вообще форсунки так цокают. Но так-то он все стоит, хорошо работает. Вообще. К какому выводу можно прийти? Что вероятнее всего это либо масляный насос, шестерни именно сами, либо поршень с пальцами. Но поршень с пальцами это естественно менять, это уже капиталкой попахивает. А вот шестерни масляного насоса можно поменять и в гараже дома. Ну, можно в гараже поменять. И там не так уж сложно, там все просто. Единственное, что надо будет, это скинуть ГРМ. Ну, естественно, тут все разобрать. И скинуть поддон, и все, и там снять крышку. И вот они будут. Возможно, они и стучат, кстати, вот. В предыдущем гете этот уже у нас вот черненький, тот красный был. Температуры тут, конечно, нету. Холостой как надо. То есть все вообще. То есть мы сейчас, естественно, завели, машина нагревается, мы ее глушим. Она остывает, потом снова завели. И так несколько раз на протяжении, наверное, всего дня я ее так буду делать сегодня. А дальше, то есть нельзя на ней не гонять, ничего, пока все тихо, в спокойном режиме. И тогда вообще все будет без проблем. Там, то есть ей сейчас 2000 надо отъездить в спокойном режиме, потом поменять масло, проверить жидкости и так далее. И будет ей тогда счастье. Ну, как бы, ну тут конденсат. В принципе, нормально. Не черный дым, ничего. Прямо вот здесь. Все равно где-то есть. Но это уже, вероятнее всего, от масляного насоса. Больше вариантов тут особо и нету. Потому что пальчики с поршнями все заменено. И только масляный насос остается. Но все равно шестеренки заменили, звук-то меньше. Вот вы можете слышать, вот какой был звук на красном гетсе.
Вот все слышно. И вот тут. Разница очевидна. Итак, какой можно подвести вообще вывод в конце? Вы уже поняли, что стук, он так и не пропал, он так и остается, он стал только лишь меньше. Стук идет с масляного насоса. Это мы уже обдумали, все, разные варианты. Другого не может просто быть. Поршни с пальцами, они новые, то есть они стучать не могут, и стук бы был совсем другой. А тут именно что, опять же, в поддоне слышно, и вот за шкивом, прям если прислушиваться, именно оттуда. То есть это масляный насос по-любому. Если у вас есть деньги, пожалуйста, меняйте, он 20 тысяч стоит. Если нет, можете купить как бы просто пару шестеренок, звук будет тише, но он все равно останется. И уйдет ли он до конца, вообще непонятно. Может, вы насос также поменяете, он будет новый, но звук останется, это непонятно. Мы просто поменяли шестеренки и все. И в итоге что? Мы меняли гидрики, звук этот есть, меняли плунжер масляного насоса, звук есть. И может это вам поможет, может быть нет, ну хотя бы вы сейчас будете знать, куда копать и откуда это именно идет звук. Сразу делать капиталку нет смысла, это начните с маленького, то есть с того, что стоит недорого. И на этом, пожалуй, все. То есть дальше видео не будет больше про Гетц. Я думаю, больше просто причин нету, куда копать. Все, уже хватит. Мы уже сами тут с этим Гетцем натерпелись. Так что, если какие-то есть еще у вас варианты, то есть, пожалуйста, пишите в комментарии. Но мне кажется, мы все варианты перебрали. Блок чистый, все масляные каналы, все чистое, везде масло попадает. Возможно, масло еще другое, возможно, масло надо залить пожиже. Ну, это посмотрим. А так, все. На этом, я думаю, все. Всем удачи, всем пока.